I decided to make another one video about Carpathian Mountains. It's not main thing that I want to show you on my channel, because my channel basically more about art and it's hobby. I don't do it properly, but anyway, this will be a little bit different stuff, and I hope you will enjoy it too. Стараюсь снимать, конечно, но сдувает максимально. Вот такие путешествия мы ходим, так что присоединяйтесь, будет весело. Ань, посмотри сюда. Посмотри, как красиво. Это просто нереально.